Тишина ночи в старом районе города всегда была особенной. Здесь каждый звук имел значение: далекий лай собак, редкий шум проезжающей машины, скрип старых окон. В одном из таких домов, где стены хранили память о десятках лет, жила девушка по имени Айра. Ее жизнь внешне казалась простой, но внутри она была наполнена вопросами, страхами и несбывшимися мечтами. Айра часто сидела у окна, наблюдая за улицей, словно ожидала, что однажды кто-то постучит в ее сердце так же неожиданно, как внезапный звук в ночной тишине. Айра выросла в семье, где любовь выражалась молчанием. Ее отец был строгим и немногословным человеком, а мать – тихой женщиной, привыкшей жертвовать собой ради других. С детства Айра научилась не задавать лишних вопросов и не показывать свои чувства. Она привыкла жить так, словно ее сердце закрыто на замок. Но даже самый крепкий замок со временем начинает трескаться, если за ним скрывается слишком много боли и надежд. Каждое утро Айра просыпалась рано, помогала матери по дому и спешила на работу. Она трудилась в небольшой библиотеке, где старые книги пахли пылью и временем. Для нее это место было убежищем. Среди страниц чужих историй Айра находила утешение и ответы на вопросы, которые не решалась задать вслух. Она верила, что судьба – это не просто случайность, а цепь событий, которые однажды обязательно приведут к важной встрече. В тот день все началось как обычно. Айра вернулась домой поздно вечером, уставшая и погруженная в свои мысли. Дом встретил ее привычной тишиной. Мать уже спала, а отец, как всегда, задерживался на работе. Айра зажгла лампу, села на кровать и глубоко вздохнула. Ее сердце было неспокойно, словно предчувствовало что-то важное. И вдруг в этой тишине раздался звук, который изменил все: тихий, но настойчивый стук в дверь. Айра вздрогнула. В это время никто не приходил без предупреждения. Она медленно подошла к двери, стараясь не шуметь. Стук повторился, на этот раз чуть громче. Сердце Айры забилось быстрее. Она открыла дверь и увидела на пороге незнакомого мужчину. Его лицо было бледным, а взгляд – глубоким и тревожным. Он выглядел так, будто нес на себе груз тяжелых воспоминаний. Мужчину звали Райан. Он сказал, что ошибся адресом, но его голос дрожал, словно он говорил не всю правду. Айра почувствовала странное притяжение, будто этот человек был связан с ее жизнью невидимой нитью. Она предложила ему воды, и Райан, поколебавшись, вошел в дом. В тот момент Айра еще не знала, что этот простой жест станет началом истории, которая изменит ее судьбу. Райан рассказал, что недавно вернулся в город после долгих лет отсутствия. Его прошлое было полным потерь и разочарований. Он потерял близких, веру в людей и даже в самого себя. Но что-то привело его именно к этому дому, к этой двери. Айра слушала его, не перебивая. В его словах она узнавала собственные чувства: одиночество, страх быть непонятым, желание начать все заново. Между ними возникла тишина, но она была не неловкой, а теплой и глубокой. Айра впервые за долгое время почувствовала, что может быть собой, не пряча эмоции. Райан смотрел на нее так, словно видел ее настоящую, без масок и притворства. Этот взгляд проникал прямо в сердце, вызывая давно забытые чувства. Когда Райан ушел, ночь показалась Айре другой. Дом больше не был просто местом, где она жила по привычке. Он стал свидетелем важного момента, первого стука в ее сердце. Айра долго не могла уснуть, прокручивая в голове каждое слово, каждый взгляд. Она не знала, увидит ли его снова, но чувствовала, что их встреча была не случайной. На следующий день Айра отправилась на работу, но мысли ее были далеко. Книги, которые раньше успокаивали, теперь не могли отвлечь ее от воспоминаний о Райане. Она ловила себя на том, что ищет его лицо среди прохожих, вслушивается в каждый звук, словно снова ожидает. Стук в дверь. В ее сердце зарождалась надежда, пугающая и прекрасная одновременно. Вечером Айра снова сидела у окна. Улица была освещена желтым светом фонарей, и воздух казался наполненным ожиданием. Она размышляла о том, как одна встреча может изменить внутренний мир человека. Раньше она верила, что любовь – это роскошь, недоступная для таких, как она. Но теперь эта уверенность пошатнулась. В ее памяти всплывали слова матери о том, что судьба всегда стучится тихо, и важно услышать этот стук.
Тогда Айра не придавала этому значения. Теперь же она понимала, что тот ночной звук был не просто стуком в дверь, а настоящим «Дастак Эдил» стуком в сердце. Это был призыв не бояться чувствовать и жить по-настоящему. Эпизод 1 заканчивается на ноте ожидания и внутреннего пробуждения. Айра еще не знает, какие испытания ждут ее впереди, какие тайны скрывает прошлое Райана и сможет ли она открыть свое сердце полностью. Но одно ясно, ее жизнь уже изменилась. Страх уступает место надежде, а одиночество, тихо веря в то, что любовь может прийти тогда, когда ее совсем не ждешь. В тишине ночи Айра закрывает глаза и улыбается. Впервые за долгое время ее сердце бьется не от тревоги, а от предвкушения. Стук, который она услышала, продолжает звучать внутри нее, напоминая о том, что каждая история начинается с одного простого момента. И этот момент уже стал частью ее судьбы.